Повпозивний іспанець. Спочатку війни запорізький волонтер. З 2015 року військовий добровольчого батальйону ОУН в серпні 2015-го був поранений в місті Піски. В теперішній час бере активну участь у справах батальйону. Це, я хочу, що я під ноги висипати перший раз іменно на передову. На передовую ми приїхали Падамбросівку на позиції. привезли помощь, пригнали машину ребятам 72-й бригады. И это было в июне, если я не ошибаюсь, 2014 -го года. Причем мы выехали с позиции, в этот же вечер позиции накрыли градами с российской территории. И все, что мы привезли, все сгорело за исключением машины, которую мы доставили туда, ребята. И пришлось грузиться, на следующий день опять ехать вести продукты. А, по чем брали? 52 тысячи. Мы 40 только насобирали. собирали. Мы уже второй купили это вы туда в этот сейчас я еще тушу. в по, первую а, да. территорию. виталь Ау. тепловизор куда в 55 -ку первую батарею первая, первая батарея они там рядом стоят практически 8 месяцев я отъездил волонтером причем э, у нас была такая направленность э, доехать туда куда другие не доезжают то есть практически все горячие точки фронта, если посмотреть по карте, там по периметру начиная там Бросевки, через Маринку, Донецкий аэропорт, Пески, Авдеевку, Орловку, Дебальцево, Счастье, Станицу Луганскую. Ну, в общем, всю эту географию мы проехали. Храню его, я сейчас новый дам. Саш, лакину сюда. Сейчас развернем, может, а видно. Где? где, Залазь. В зиме, ну, конец 2014 -го года, начало 2015 -го года снабжение в армии более-менее наладилось. Уже не было раздетых, разутых, голодных. И, естественно, надо было делать следующий шаг, как-то развиваться. Поэтому было принято решение пойти в добровольческий батальон. Слава Богу, что людей я повидал много за время своих волонтерских поездок. И я прекрасно понимал э, те люди, которые действительно воюют, которые действительно защищают свою страну. Поэтому я пришел именно в добровольческий батальон на потому что мы находились в позиции в Песках, непосредственно через вышкал и прямо на войну. Да, колесико-то да, понемножечко того. ФРДМ, подарок от Туврина Мирона Мироновича. Есть такой известный стоматолог, очень хороший человек. Да. Он его в свое время взял с аукциона для того, чтобы ездить на охоту, катать внуков, как он сказал. Но на сегодняшний день эта техника более нужна на фронте, чем на работе. Достаточно много времени провел на фронте в Песках. К моменту моего Приезда в Пески уже не так много было там гражданского населения, но, тем не менее, общались, помогали, кормили, потому что людям действительно тяжело, снабжения никакого. Хлеб, вода, молоко, ну, что угодно, продукты первой необходимости они получали только от нас. Кроме того, я общался с человеком, у которого дом был прямо перед нашими позициями. Они приходили, собирали свои вещи, я их проводил, там выделял ребят, чтобы прикрыли с оружием носили какие-то вещи. И хозяин этого дома, он в свое время, в начале войны, получил сколочное ранение в грудь. И жизнь ему спас боец нашего батальона, который вытащил его из-под обстрела, засунул в скорую помощь, и вот везли в больницу, прооперировали. То есть благодаря, опять же, добровольцу он остался жив. Расскажите расскажи мне, что едят в аэропорту сегодня. Рез с мясом. Назвали это нашим. Шонгу. Ризотто. Ризотто солдатское. Короче, тут я так разумею уже все, сибалова не стал, да, только деликатесы. Афдеевский ризотто. Да, так вот посмотрели на его рыжу моду. В составе нашего батальона очень интересный факт, который я часто вспоминаю. В феврале 15 года, что было понятно, что такое батальон ОУН и что такое война для Украины. У нас в одном, не знаю даже как называть, свальном помещении в конуре, в которой мы ночевали. У нас было 6 человек, и эти 6 человек по своей ориентации жизненной разделялись так. Один из них был на Байдане Тетушкой. Он категорически был против вступления Украины в Евросоюз, но тем не менее, когда началась война, он ни минуты не задумываясь, пошел защищать родину, покойный ныне, друг следопыт. Рядом с ним было место нашего друга Рубина. Рубин вообще россиянин из Ульяновска, который приехал сюда, был в самом районе Запорожской, а потом пошел воевать. Рядом с ним был друг Буфон, который, как говорится, с Майдана пришел. Дальше, собственно, я руководил нами бывший старший оперополномоченный Донецкой милиции. Ну вот такая вот. Какой контингент. Да, да, всех нас объединило одно, желание защищать родину. В Ташки стояла граната, пуля в нее попала, ну, она же не взрывается. На растяжке там в Нет, вот здесь в доме. Нужно какое-то логическое продолжение своей деятельности. Нельзя зацикливаться. Ребята, которые прошли путь волонтеров, понимают необходимость и понимают необходимость своего присутствия на передовой допустим, я довольно ясно понимал, что я своим жизненным опытом и знаниями могу замерить там трех-четырех молодых хлопцев спокойно. От меня гораздо больше будет пользы на передовой. То же самое с теми волонтерами, которые ушли сейчас на войну в состав вооруженных сил или батальоны. 18-й испанец. Так, нас увидели, с двух часов где-то с половины второго стреляют. Прикрут, погаси их немножечко, а, чтобы мы отошли. И треугольник, Из треугольника тоже. Мы здесь совсем рядом возле них. На передовой я пробыл с февраля 2015 года до 25 августа, когда получил ранение в Песках. Получил тяжелое ранение, долго лечился, реабилитировался. Практически год у меня ушел на то, чтобы хоть как-то восстановить здоровье. Но в результате все равно получил инвалидность. На данный момент являюсь действующим членом батальона. Очень активно занимаюсь батальонными делами. Также волонтер, помогаю ребятам своим на передовой. И не только своим, не своему батальону, всем, до кого дотянемся. В общем, все продолжается.